А вот эта клавиатура для тех, кто хочет совместить крутой дизайн и функциональность. Мне самому очень нравится ее вид, который сразу выделяется. Она трехмодульная, можно подключаться по Bluetooth через приемник или просто по кабелю USB Type-C, и при этом она дружит как с Windows, так и с macOS. Когда нужно быстро переключаться между ноутбуком и компьютером, это просто спасение, а встроенной батареи на 8000 мАч хватает до 470 часов без подсветки. По технической части здесь установлены качественные клавиши, которые не стираются, а также поддержка горячей замены свитчей. Это значит, что можно легко менять механические переключатели. Дополняет картину приятная RGB подсветка и удобная крутилка для регулировки громкости на корпусе.